замерзла, наверное, греется тут. Вышла, я чуть на нее не наступила. Иду. А может, она дохлая? Не-не-не, нет, вон видно, она двигается. А я как Надо, чтобы кто-нибудь ее потрогал. первый раз вижу, что такое. Вот поползла. Вот она, все, она услышала нас. Скажет, Да, она боится. а он вот не она. кусается? Нет, это полос. И что Ну, лучше полос? не трогайте. А что полос он делает? Что он